Ребят, всем привет! Вы на канале Лео Котик. И сегодня я снимаю, как проходит мой обычный день. Да не обращайте на мой голос, потому что я немножечко простыла. Но мы начинаем. Спустя 8 часов. Дзынь-дзынь. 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 Господи, кто? Дзынь-дзынь. Блин. Они что, надо мной начали опять прикалываться, что ли? Ладно. Ой. Уже 10 утра. Ладно. Хочу покушать. У нас вообще кушать что-нибудь есть? Точно, я же котов вчера забыла покормить. Быстрее, быстрее. Блин, дети меня позвали, а то совсем забыла про котов. Так, быстрей, быстрей. Здравствуйте. Держите, это ваше. Я забыла вас покормить вчера. Я надеюсь, сейчас страшного. Так, а свои пусть своих кормят котов. Так, а теперь нам надо самим покушать. Сколько там время? О, Господи, уже 10 утра. Вставай. Вставай давай. Вставай! Господи, Леона, чё так пугать-то, блин? Могла сразу сказать, что ли? Ой, да ладно тебе, пойдем жрать уже. Ой, ну ладно, пойдем. Ну, стоять. Все, теперь идем. Мам, ты приготовила нам завтрак? Нет, блин, не приготовила. Налетай. Сколько много еды. Я чур с сыром и помидорами беру. Ты мой любимый украла. Ладно, хорошо, тогда я яблоко возьму. Попробуй яблоки с сыром. Будет классно, наверное. Так, ну а я возьму свой любимый просто сырный. Да ёшкин кот! Вкусненько. Вкусненько, мамусенька. Так, девочки, закрывать холодильник не забывайте. Хорошо, мам. Спасибо. А запивать кто будет? Дед Пихто. Логично, ничего не сказать. Идем давай пить. Хотя да, я тоже хочу. Так, наливаем. Мне тоже налей. Сама ничего не можешь сделать без меня. Так. Мам, теперь ты... Кто-нибудь телефон подержите. Давай я. Все. Так. Девочки, я не буду вас сильно задерживать, поэтому идите куда хотите. К себе в комнату, гулять, потому что у меня сегодня хорошее настроение. Что-то какая-то подозрительная. У тебя никогда в пятницу не было хорошее настроение. Ой, да ладно тебе, человек, просто хорошо. Наверное, зарплату получит завтра. Какая зарплата? Завтра суббота. И чё? Ой. Короче, пошли сидеть и смотреть мультики. А я, ладно, на кровать сяду. Да куда, блин?
Мам, я забыла тебе телефон отдать. Ой, спасибо, сейчас выпью. Сюда поставлю. И покупаюсь в телефончике. Так, ну, а я... Так, в другую руку надо взять. Другой рукой! Ой, наконец-то улеглась. Да, вода была вкусная, конечно. Ладно, пофиг, я буду лежа лежать. Лежа смотреть, точнее. Так, зачем я сплю, господи? Шура? Да. Что-то девчонки резко затихли. Надо посмотреть, что у них там. Ага. Спят они, значит, да? Хорошо. Ладно. Девочки! Господи, мам, чё так пугать-то? Ну что ж, ребят, если вам хотя бы чуточку понравилось это видео, то ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всех целую в кошачий носик. Пока. Тем временем я, который просто лень дальше снимать.